Так, время идет, надо ж подготавливаться. Надо рыбу поснимать. Что-то не обратил внимания. С той стороны начал снимать, а с этой она и здесь. Надо ее открутить. Потому что если все завезу, начну делать, потом и некогда будет. Не то, что там в небо голову поднять, и цвет земли не буду видеть. Так что между небом и землей буду. Достанется мне. А вот в чем запинка. Бруски-то я сделал. А доски поехал делать, а лес, он когда я еще делал, он говорит, лес, жду пока придет. Ну я на одну, на вторую, на третью, а нету леса. Вот теперь сейчас жду. Но надо будет поехать еще одну нашел. На еще одну поеду. Честно говоря. Не знаю, если даже и дороже, может там будет пилорама лучше будет. Острее. Не будет рвать дерево. А хорошо будет делать. Ну, хотя бы приблизительно вот так. Это же две разные. Смотрите, какая здесь обработочка. И какая здесь. А пыль с нее идет, кошмар. С дерева. Вот так. Это как на мясорубке. Есть мясо режет, а есть рвет его. А когда рвет, потом же продукция не то, там же белок. И говорят, что-то у меня-то не такое вкусное получилось. Вот это ж так и на дереве. Что-то оно не такое. Оно же должно вот так быть. А получается по-другому. Смотрите, какая обработка. Разница ж есть. О, разница есть. Есть, конечно. Есть большая разница. Здесь смотрите, какие края. А тут смотрите, какие ворсистые. Видите? Рвет их. Рвет. Гляньте. О, на солнце. Смотрите. Дерево рвет. Вот так вот. Пусть дороже будет, но лучше. Так, ладно. Шутки шутками. Отдохнул. Так, здесь я открутил, там открутил. Сейчас там откручу и сниму ее. Сниму. Вот это брус. А доску 120 на 25. 120 миллиметров на 2,5 сантиметра. Заказать не могу. Длиной 6 метров. Чтобы потом ее пилить. Вот я до чего добрался. Снутри я не смог увидеть, а снаружи вижу. А снаружи вижу. Вот, вот деревянные лежат на доме. Вот крышу перекрывают. Вот с той стороны там хорошо видно. Вбито в них. Вот теперь что мне нужно? Вот ту планку, что я показывал. 50 на 50. Вот ее надо будет крепить вот сюда. Забивать, закручивать. Все что угодно. Вот она, пленка телепается. Ой, сразу в глаз попала. Правый. Потрусил, еще и ветер сегодня сильный. А вот она пленка, видите. Придавливали, прикрывали. Короче, на нее вот буду брус. Буду сюда опускать. Его выводить. У меня как у той лобовой доски не будет здесь. Она не получится. И все. Низ тоже надо чем-то закрывать будет. Посмотрю. А может и ничем, пусть проветривается. Будет, короче, видно. Я сначала сделаю макет. Сниму одну шиферину. Сниму одну здесь шиферину. Вот эти. А здесь два куска. Отсоединю, прикину и посмотрю. Но я точно знаю, что на вот эту. У меня выхода нет другого. На эту доску. Одну 50-ю. Потом мембрана пойдет. Потом вторая 50-я. Потом доска. И сверху профиль кровельный. Вот так вот будет. И это надо капитально будет. Вот она. И это все надо будет крепить, проверять, замазывать и так далее. Так что вот так вот. Вот все открылось. Как говорят, методом вскрытия. Вскрытие все покажет. Вот ее на шифер стелили, она вся пропала, посыпалась. Ее просто-напросто жара съела. И все. Ребята, я слезу, чтоб
как бы у меня опасная зона. Смотрите, как шифер неровно стоит. Вот эта сторона приподнята, на палец пролазит, а здесь она лежит. Он вот так весь гуляет. Так что вот и все. Такие вот дела. Все нормально. Разберемся, снимем и сделаем. Вот эти пока не буду убирать крючки, может они еще и пригодятся. Болгаркой их нетрудно отпилить. Но надо все решать до тех пор, пока отливы здесь. Как поставлю, все, тогда уже оно. Если будет что друг другу мешать, значит буду убирать. А ну-ка, вот видите, пленочку трогаю. Вот, а здесь доска. Вот это вся надежда на вот эти доски, чтобы они были. На них буду рейку крепить. Все, ухожу. Край висит. Раз, два, три, четыре, пять. 5 волн могут оторваться. Такая себе по балде даст, тебе ни крыша, ничего не надо будет. О, крышу тебе найдут. Вот так. Что, замерзла? Вышла на солнце. Моя красотулечка. Моя ты радость. Как ты? А, что такое ножку, да? Ножку подняла. Ай-яй-яй-яй-яй, ты все. Да, моя девчонка, да. Животик любишь, чтоб тебе погладил, Федя, да? Любишь мой ты дружочек. Покушала, молочком запила. Да? Сырок тебе на ужин дам. Творожной, с изюмчиком. Да. Балдеешь, да? Ой, дядя, все такое. Ой, потревожили девочку. Ну, давай, лежи, отдыхай. Да. Моя шоколадочка.